Всем достойным посвящается. Памятный костер. День памяти и скорби. Зажгите, люди, свечи, факел в память о войне. Зажгите их от вечного огня и пронесите с честью свечи, факел до памяти костра. Сегодня каждый, кто еще в строю, обязан тем, кто жизнь отдал за родину свою, обязан память предков чтить, за нашу землю биться сильно до конца, как и тогда, у края пропасти, держаться сообща. Кто в землю лег, кто нашу землю кровью удобрил, тот без сомнения великий подвиг совершил, остановил войну, остановил террор, сказал нацизму стоп, и молча искрой в вечность он шагнул, оставив только славу на века потомкам. Но не угас огонь, который в вечности зажжен, он великий солнце отражен. И на заре он возрожден во тьме, во многом, благодаря судьбе, костер дал людям шанс средь равнодушия большинства быть духом сильными всегда. Ура! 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 Посвящается всем достойным бойцам СВО!